Канцелярные товары для детей, потом есть теплые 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 одежды для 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 солдат и новые новые ботинки для, тоже для них. И если честно, хотел бы вот мы сегодня говорили, у нас есть такой, я не знаю, можно так ли говорить бар такой в Вильнюсе. Обычно они, этот бар собирает деньги для Украины для украины и вот они как раз вот собрали где-то около 1000 евро за, за несколько дней чтобы э, купили в одном магазине конечно, вот эти эти ботинки просто мы бы им тоже бы хотели а бы пьяно Пьяномен Пьяномен пьяно а, Пьяный меньше Tchau, <laughs> tchau. <laughs>